Кажется, теперь будут скрипеть не только старые Windows ноутбуки, а еще и MacBook. Ведь энтузиаст обнаружил, что в MacBook есть встроенный датчик угла наклона задней крышки, и он смог привязать к закрытию этой задней крышки различные звуки. Поэтому теперь при закрытии экрана воспроизводится звук скрипа двери. Или еще вот такой звук. А если хотите сами попробовать, то все необходимое автор оставил на GitHub. Ссылку на это я оставлю в описании. Ну, как вам такая фишка? Какую музыку или звук вы бы туда поставили? Пишите в комментарии. Ведь